Всем здравствуйте! Сегодня мы с вами будем избавляться от страха. Не всегда на это есть достаточно времени, но если вы почувствовали, что на вас накатила какая-то тревога, или вы чего-то испугались, даже на это, может быть, и нет никакой вот такой нормальной причины, пожалуйста, давайте постучим вместе. Перед тем, как начинать технику стук против страха, оцените, пожалуйста, свой страх или свою тревогу по 10-бальной шкале. 0 – это тревоги нет или страха нет, но такого быть не должно, да, если вы смотрите эту технику. И 10 – это я в панике, я в ужасе, я уже не знаю, что делать. И, в принципе, 10 тоже быть не должно, потому что когда 10, мы не садимся спокойно, не ищем никаких техник. Где-то может быть вот максимум тревожность на 7, на 8, вот примерно в этом диапазоне, потому что когда 10, мы уже что-то делаем и совершенно не ищем ничего в интернете. Итак, вдохнули, выдохнули. И начнем приносить себе облегчение. Ноги должны крепко стоять на полу. Чувствуйте, пожалуйста, опору. Несмотря на то, что я чувствую этот страх, я выбираю любить и принимать себя. Несмотря на то, что я чувствую этот страх, я выбираю любить и уважать себя. Несмотря на то, что я чувствую этот страх, который меня сильно расстраивает, действительно держит меня в напряжении, пусть я чувствую этот страх, я выбираю глубоко и полностью любить, уважать и принимать себя. И всех, кто бы ни был связан с этим страхом. Весь этот страх стучим посередине лба. Весь этот страх – это грустно, стучим вот косточку под глазом. Это эмоционально беспокоит меня, стучим вот эту точку. Физически беспокоит меня под подбородком, ключица, тормозит меня. И вот здесь точка такая, не лимфоузел, а вот чуть ниже, да, под мышкой. А возможно, я просто чувствую себя напуганной. И точно не знаю, из-за чего это. В любом случае, мне нужно избавиться от этого. Двумя пальцами стучим. Я избавляюсь от этого страха. Избавляюсь его на каждом уровне, на котором он есть. Каждой клеточкой своего тела. Позволяю себе расслабиться. Позволяю себе чувствовать больше покоя. Позволяю себе почувствовать больше свободы. Вот здесь вот, когда дети рождаются, темечко такое есть. Вот сюда стучим. Позволяю себе увидеть то, что я боюсь. Действительно ли мне нужно так бояться? Или, возможно, мне нужно принять какие-то предосторожности? Возможно, есть что-то, что мне нужно сделать. Я избавляюсь от страха, чтобы быть умнее. Рот расслабим, чтобы позволить себе принимать мудрейшее решение, чтобы лучше заботиться о себе. Я убираю страх со своего пути. Так я освобождаюсь от страха. Он мне больше не нужен. Я успокаиваюсь. Я позволяю себе увидеть то, что мне нужно увидеть. Так что я могу делать то, что я должна и хочу делать. Я отпускаю этот страх. Отпускаю этот страх. Я свободна. Я освобождаю себя, чтобы почувствовать больше покоя телом, душой и духом. Глубоко вдыхаем. Выдыхаем.
Выпрямляем позвоночник. Это важно. И теперь сравниваем, что у нас произошло со страхом. Как минимум на единичку он должен уменьшиться. Если уменьшился меньше, чем на единичку, вы еще чувствуете страх, вы чувствуете тревогу, повторите 2, повторите 3 раза. Повторите, можно хоть 5 раз это делать, каждый раз сравнивая ощущения. Как только вы поймете, что после очередного круга у вас тревога не снижается, не меняется, значит страх глубокий, значит страх серьезный, и с ним нужно работать уже более серьезными способами, как, например, с зубом. Если он у нас болит, мы можем положить обезболивающее, мы можем пополоскать рот, но если это быстро не помогает, значит у нас начался какой-то воспалительный процесс, и нужно идти, не к стоматологу, к психологу. Всем пока!